Совместно казахстанско-немецкий семинар в истории Тарасского вуза проводится впервые. Два года назад руководители двух университетов подписали договор о сотрудничестве. Нынешнее мероприятие является наглядным свидетельством работы соглашения на практике. Открыл семинар ректор Таргумах Медгалиса Сарыбеков. Всем участникам он пожелал плодотворной работы и поблагодарил немецких коллег за сотрудничество. Для гостей в вузе приготовили памятные подарки. I oczyń radz to ja znowu przyjechał w Taraz. Był już dwa razy rańszy I mnie oczyń pan Rawioz. Pan Rawioz nie tylko korad, nie tylko strana, no, także uniwersytet. Potem już to z dziś oczyń Haroz I oczyń u i Haroz jest My podgotowaliśmy w mieście Wsiewu. 12 тем рефератов, и мы будем это вместе представлять, а потом вместе диску, видеть дискуссию о этих темах. Вместе с профессором для участия в семинаре прибыли 12 студентов немецкого вуза. Представители от Тарасского университета выступили с докладами по международному праву. Обсуждали вопросы, посвященные менеджменту, государственному управлению, а также экономическим отношениям между Казахстаном и Германией. Участники встречи демонстрировали свободное владение несколькими языками. Доклады, подготовленные на немецком языке, презентовали на английском, между собой говорили на русском. Мне очень здесь нравится, здесь очень приветливые, гостеприимные люди. И я очень рада, что я выбрала приехать сюда второй раз. Студенты меня очень хорошо приняли, всегда помогали вначале. Я даже не ожидала такого гостеприимства. А преподаватели у вас самые лучшие преподаватели. У нас тоже очень хорошие, но у вас просто как семья одна большая. Семинар продлится до 21 мая. Гости также посетят производственные предприятия и достопримечательности города и области. Планируется организация экскурсионно-экологического тура по историческим и туристско-рекреационным местам области, таким как священный источник Аулия Бастау, государственный природник-заказник урочище Берекара и озеро Беликоль. Но главное, что семинар стал шагом на пути еще большего сближения двух университетов, уверены организаторы. Альфия Мингазова, Марат Таубаев, 77 News.